Привет, мои ребята лягушата! Вот сегодня у нас с вами занятие должно быть. Я тут сижу, что-то как-то холодно в кабинете, жду вас. Вас нету! Давайте тогда вместе с вами позанимаемся. Будете со мной петь, хорошо? Давайте. Прозвенел звонок, начался урок. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Забор. Трубочку собрали, забор, трубочку собрали. Молодцы, забор красим. Все, пять маленьких. Побольше. Побольше. Один большой. Я шагаю вверх, я шагаю вниз. Спиночки красивые. Пошли. Я шагаю вверх, я шагаю вниз. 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 Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет, пиф-паф, не попал, хитрый зайчик ускакал. Помните, да, сначала мы рассказываем простым голосом, потому что рассказывает автор. Потом начинаем с вами немножко пугать. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет, пиф-паф, не попал, хитрый зайчик ускакал. Давайте. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет. Пиф-паф, не попал, хитрый зайчик ускакал. Дальше поем голос потоньше. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет. Пиф-паф, не попал, хитрый зайчик ускакал. Еще разок. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет. Пиф-паф, не попал, хитрый зайчик ускакал. Хорошо. Я гуляю во дворе, вижу птичку на окне. Послушайте, мне кажется, мы такую песенку еще не пели. Я гуляю во дворе, вижу птичку на окне. Скок, да, скок, да, скок, да, скок. Это маленький дроздок. Не пели же такую бы? Давайте еще разок. Я гуляю во дворе, вижу птичку на окне. Скок, да, скок, да, скок, да, скок. Это маленький дроздок. Давайте. Я гуляю во дворе, вижу птичку на окне. Скок, да, скок, да, скок, да, скок. Это маленький дроздок. Я гуляю во дворе, вижу птичку на окне. Скок, да скок, да скок, да скок. Это маленький дроздок.
Я гуляю во дворе, вижу птичку на окне. Скок да скок да скок да скок, это маленький дроздок. Еще потоньше. Я гуляю во дворе, вижу птичку на окне. Скок да скок да скок да скок, это маленький дроздок. Так, хорошо. Ну, куры-гуси. Куры-гуси, да, индюшки, наклевались петрушки, закусили лебедой, побежали за водой. Поем дальше. Куры-гуси, да, индюшки, наклевались петрушки, закусили лебедой, побежали за водой. Еще потоньше. Куры-гуси, да, индюшки, наклевались петрушки, закусили лебедой, побежали за водой. Молодцы, ребятки, и следующую песенку поем. Я пою, хорошо пою, ручка-ножками потопали, ручками похлопали. Я пою, хорошо пою. Вспомнили такую песенку, да? Поем. Раз, два, три. Я пою, хорошо пою, ручками или ножками. Ножками давайте. Или ручками. Ручками похлопали, ножками потопали. Все-таки будем сначала ручки петь. Ручками похлопали, ножками потопали. Я пою, хорошо пою. Я пою, хорошо пою. Ручками похлопали, ножками потопали. Я пою, хорошо пою. Я пою, хорошо пою. Ручками похлопали, ножками потопали. Я пою, хорошо пою. Я пою, хорошо пою. Ручками похлопали, ножками потопали. Еще разочек. Я пою. Прям как комарики тоненьким голосом. Я пою, хорошо пою. Ручками похлопали, ножками потопали. Я пою, хорошо пою. Так, ну, песенки мы с вами уже, наверное, все спели, тренировочные распевки. А теперь давайте поем львенка и черепаху. Помните, как мы поем с вами, да? Сначала ложимся на спиночку и лежим, смотрим в потолок и поем. Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу. Дети, а вы знаете, кто это поет песенку? Ее поет львенок и черепаха. Эта черепаха лежит на песочке и смотрит вверх на солнышко. А львеночек лежит рядом и тоже с ней подпевает эту песенку. Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу. Все лежу и лежу, и на солнышко гляжу. Все лежу и лежу. Смотрим в одну сторону и так глазами провожаем, провожаем глазами. Крокодил, дил, дил, плывет. Вон туда уплыл. Обратно. Носорог, рок, рок. И идет. Это мы уже на пузико повернулись. Лежим на пузике и смотрим еще раз оттуда. Крокодил, дил, дил, плывет. О, приплыл, да? Носорог, рок, рок. И идет. Только я все лежу и на солнышко гляжу. Поем. Крокодил, дил, дил, плывет. Посмотрели. Носорог, рок, рок, идет. Только я все лежу и на солнышко гляжу. Только я все лежу и на солнышко гляжу.
разочек давайте. Так, все сначала, да? Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу. Вы перевернулись на спинку? Вы уже лежите, смотрите наверх на солнышко? Нет, не перевернулись, скорее переворачивайтесь. Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу. Смотрели еще раз. Крокодил, дил, дил, плывет. Носорог, рок, рок идет. Только я все лежу и на солнышко гляжу. Только я все лежу и на солнышко гляжу. Рядом львеночек лежит и ушами шевелит. Сегодня одна песенка, которую мы с вами будем учить, называется «Если с другом вышел в путь». У вас же есть, наверное, друзья? Если с другом вышел в путь, мы ее будем петь с другим мальчиком. Мальчик нам будет петь, а мы за ним будем повторять, как эхо. Но пока мы без мальчика поем, мы будем с вами все вместе петь. Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, повторяйте со мной. Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Запомнили капельку? Если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Потому что с друзьями мы все сумеем сделать, всех победить сумеем. Если с другом... Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Поем всю песенку. Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Запомнили? Давайте еще разок. Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной? Что мне снег, что мне зной? Дитя, зной — это что? Это жара. Что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной? Что мне снег, снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной? Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной? Па-па-па-па-па-па-па-па-па, па-па-ра-па-па, па-па-ра-па-па, па-ра-па-па. Давайте еще раз. Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной? Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной? Па-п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 а
И припев
еще разок поем. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. А теперь второй куплет и куча. Это еще не вся песня. На медведя я друзья, на медведя я друзья, выйду без испуга. Если с другом буду я, если с другом буду я, а медведь без друга. На медведя я друзья, на медведя я друзья, выйду без испуга. Если с другом буду я, если с другом буду я, а медведь без друга. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Па-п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 а
На медведя, еще разок про медведя. На медведя я друзья, на медведя я друзья. Выйду без испуга, если с другом буду я, если с другом буду я. А медведь без друга. На медведя я друзья, на медведя я друзья. Выйду без испуга, если с другом буду я, если с другом буду я. А медведь без друга. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Еще разок про медведя. На медведя я друзья, выйду без испуга. Давайте. На медведя я друзья, на медведя я друзья, выйду без испуга, если с другом буду я, если с другом буду я. А медведь без друга. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-ра-па-па. Па-па-ра-па-па. Па-ра-па-па. Там, где трудно одному, там, где трудно одному. О, сейчас слова вспомню. Все, дети, посмотрела слова. Там, где трудно одному, там, где трудно одному, справлюсь вместе с вами. Где чего-то не пойму, где чего-то не пойму. Разберем с друзьями. Там, где трудно одному, справлюсь вместе с вами. Где чего-то не пойму, разберем с друзьями. Там, где трудно одному, справлюсь вместе с вами. Где чего-то не пойму, разберем с друзьями. Там, где трудно одному, там, где трудно одному, справлюсь вместе с вами. Где чего-то не пойму, где чего-то не пойму, разберем с друзьями. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-ра-па-па. Па-па-ра-па-па. Па-ра-па-па. И сначала. Если с другом вышел в путь. Еще раз поем первый куплет. А сейчас постараемся всю песенку от начала до конца с вами спеть. Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной,
потом здесь у нас проигрыша нет. Сразу переходим на следующий куплет. Там, где трудно одному, там, где трудно одному, справлюсь вместе с вами. Где чего-то не пойму, где чего-то не пойму, разберем с друзьями. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. И еще мы повторим с вами упражнение, которое у нас «Я найду слова везде». Вместе со мной руки приготовили. Я найду слова везде, и на небе, и в воде, на полу, на потолке, на носу и на руке. Вы не слышали такого? Вы не слышали такого? Не беда, играем в слово. Не беда, играем в слово. Мишка, Мишка, Мишенька, Мишенька. Кукла, кукла, куколка. Мячик, Буратино. Карандаш, карандаш, Чиполлино. А теперь все это упражнение только быстро. Поехали. Я найду слова везде, и на небе, и в воде, на полу, на потолке, на носу и на руке. Вы не слышали такого? Вы не слышали такого? Не беда, играем слово. Не беда, играем слово. Мишка, Мишенька, кукла, куколка, мячик, Буратино, карандаш, Чиполлино. И упражнение с прошлого занятия, которое у оленя дом большой. Приготовились ладошки. Хлоп, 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 хлоп. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, зайка по лесу бежит, дверь к нему стучит. Лапу мне давай. Стук, стук, дверь открой. Там в лесу охотник злой. Зайка, зайка, забегай. Лапу мне давай. Быстро дверь олень открыл. Зайку в дом к себе впустил. Зайка, зайка, ты не трус. Мы закроем дверь. Чик-чик. Ой, ой, страшно мне. Как-то мне не по себе. Сердце в пятки все ушло и не отошло. Ой, ой, страшно мне, как-то мне не по себе. Сердце в пятки все ушло и не отошло. Не дрожи, зайчишка мой, я смотрел в свое окошко. Убежал охотник злой, посиди немножко. Да, да, посижу, больше я уже не дрожу. Хороший друг. Да, да, посижу, больше я уж не дрожу. У меня пропал испуг. Ты хороший друг. Ну, ребятки, надеюсь, вы сегодня позанимались со мной. И когда придете на занятия, мы все эти песенки с вами споем. Все, мои хорошие, пока-пока. Всех вас люблю, жду вас на занятия. До встречи.